Представьте, завтра ваш смартфон, компьютер и автомобиль одновременно перестанут работать. Вы останетесь без связи, денег и возможности передвигаться. Звучит как фантастика, но на самом деле 90% мозгов для всей этой техники рождаются в одном единственном месте на планете. На крошечном острове, который при этом живет на вулкане. И делает их, по сути, всего одна компания. Вот так один единственный остров подсадил весь мир на технологическую иглу. Но что произойдет, если эта игла сломается? Как один остров стал заложником и одновременно ключом глобальной экономики? И какая невидимая война за технологическое господство уже идет за кулисами, пока мы с вами спокойно пользуемся гаджетами? Мы 3 месяца расследовали эту зависимость. И сегодня расскажем о компании, о которой вы никогда не слышали. Возможно, самой важной компании в мире. Добро пожаловать на студию. Нам есть что рассказать. Итак, на карте мира есть точка, от которой зависит все. Один крошечный остров, который держит всю цивилизацию на технологической игле. Но как так вышло? Разве такие глобальные зависимости рождаются сами по себе? За каждой большой идеей, от которой техногиганты шарахаются в ужасе, всегда стоит один упрямый чувак. И в нашем расследовании этот чувак – ключ ко всему. Зовут его Морис Чанг. Запомнили? Умнички. А теперь представьте себе картину маслом. Молодой инженер, который дал дёру из Китая, пока там коммунисты друг друга мутузили. Единственный китаец на всем курсе в Гарварде, а затем выпускник престижного MIT. Голова у парня варила что надо, не пальцем деланный. И вот этот наш чувак в 1958 году заявляется в Texas Instruments, где из говна и палок, из производственных линий, умудрялся золото добывать. Часами колдовал над температурой, давлением, что-то там бубнил себе под нос в поисках идеальных комбинаций. За пару месяцев выход годных транзисторов, тех, которые не сразу в мусорку, на его линии взлетел до каких-то космических 25%. Стоп, а что вообще за транзисторы такие? Если по-простому, это как маленький световой выключатель, только вместо лампы электрический сигнал. Он решает, включить компьютер или отрубить. Такую систему даже в Майнкрафте построить можно. И вот без этих переключателей никакой электроники вообще не будет. Так вот, раньше из 100 штук, дай бог, 5 рабочих было, а тут каждый 4-й. Гиганты типа IBM своих засланных казачков в Даллас отправляли, мол, разберитесь там, что этот ваш Чанг колдует. Ну и все, завертелось. Скоро наш Морис уже рулил всем бизнесом Texas Instruments по интегральным схемам. Казалось бы, вот она, американская мечта. Успех, бабки, уважуха, работа на оборонку США. Живи да радуйся. И вот тут, внимание, вопрос на засыпку. Какого хрена? Этот Морис, почти как он сам говорил, техасец по духу, вросший в американскую систему, вдруг все бросает и уматывает на какой-то сраный Тайвань. Бабок мало платили? Да хер там плавал. Скорее он там разглядел такую возможность, такой шанс, от которого у нормального человека очко бы сжалось до размеров атома, а он такой: о, мое. Представьте себе мир высокой кухни. Вот прям высокой-превысокой. Раньше как было? Ты мог быть гениальным шеф-поваром с уникальным рецептом. И что? Одного рецепта было мало. Тебе нужно было отгрохать свой собственный ресторан с кухней размером с футбольное поле, сверкающей сталью и армией официантов на крахмаленных передниках. Короче, невероятно дорого и геморройно. И тут на сцену выходит Морис Чанг. Еще когда он пахал в Texas Instruments, году так в 76-м, он такой: а что если... И предлагает нечто, от чего у тогдашних боссов, наверное, монокль выпал. А что если мы построим одну гигантскую ультрасовременную суперкухню? Такая, знаете, стерильная, как операционная, и навороченная, как космический корабль. И эта суперкухня не будет выпендриваться со своими авторскими блюдами. Нет, она будет печь торты, жарить стейки или пить пельмени исключительно по рецептам других именитых шеф-поваров. Вот эту суперкухню назвали модным словом foundry, или, по-нашему, контрактное производство чипов. Теперь компании-дизайнеры, настоящие кулинарные гении технологий, могут наконец расслабиться. Apple, Nvidia, AMD – все они занимаются только одним – создают рецепты. То есть разрабатывают эти свои микросхемы. И им больше не надо тратить миллиарды, сравнимые с бюджетом небольшой африканской страны, на постройку собственных заводов-пекарен. Они просто скидывают свои чертежи в специальную компанию, а те уже, как заправские кондитеры, штампуют для них чипы. Звучит логично? Ну, сегодня-то да, но тогда, в дремучие 70-е, 80-е, это было фантазией под грибами. Главный страх Чанга звучал просто: да кто, закажет чипы у какой-то ноунейм пекарни с Тайваня? Ведь до него все было просто. Придумал суперчип, а завода нет? Идешь на поклон к большим дядькам, к тем самым, которые, на минуточку, твои же прямые конкуренты.
И униженно так просишь: дяденька, ну сделайте, а? А дяденька мог твою идею тупо украсть, и хер ты кому что докажешь. Ну или просто послать тебя на 3 веселых буквы, если твой заказ ему не интересен. И если уж побаивались отдавать свои чертежи гигантам, то и подвальной компании никто их тем более не захочет отдавать. Плюсом, с чего бы, собственно, гигантам отдавать чертежи? Компании вроде Intel или тоже Texas Instruments, они же как привыкли. Сами крякнули, сами плюнули и сами надежно склеили скотчем. Для них полный контроль над всем циклом от идеи до последнего винтика был не просто бизнесом, а символом их мощи и незыблемости. Это была их святая святых. А тут отделить одно от другого, дать какому-то типу со стороны, да еще из Тайваня, доступ к своим самым сокровенным рецептам, к чертежам, которые стоят как крыло от Боинга. Да вы в своем уме? Для них же это было не просто рискованно, это было безумие, покушение на основы их мира. Или, вот еще прикол, качество. Ну ладно, фабрика одна, но рецепты-то у всех разные. Это как если бы один повар пытался одновременно и борщ варить, и шавермы крутить, и эклеры печь. Херня какая-то получится, думали многие. И, в общем-то, не без оснований. Гордон Мур, сооснователь Intel, прямо сказал Чангу: «Моррис, у тебя было много отличных идей. Это к ним не относится». Представляете, какой нужен был характер, чтобы после таких слов продолжать верить в свою идею? Но Моррис Чанг рискнул. И его ставка сыграла так, как не мог предсказать никто. Основанная им в 1987 году TSMC дала миру простое, но мощное обещание. Пацаны, мы с вами никогда конкурировать не будем. Вашу поляну топтать – не наш метод. Мы будем тупо делать для вас чипы. Только для вас. И это изменило все. Внезапно компании с гениальными идеями, но без миллиардов на заводы, получили шанс. Nvidia, сегодня король графических процессоров и искусственного интеллекта, начинала как крошечный стартап. Без TSMC у них просто не было бы шансов построить свои революционные GPU. Apple, используя свои первые iPhone, сначала использовала чужие чипы. Но когда они решили, что для лучших устройств нужны собственные, уникальные процессоры Apple Silicon, они не стали строить заводы. Они пошли к TSMC. Так модель Морриса Чанга создала новую реальность. Мир, где компании могли сосредоточиться на инновациях, а надежный партнер воплощал их чертежи в кремнии. И именно эта безумная идея стала первым шагом. Шагом, который превратил один остров в незаменимый технологический центр всего мира. Ага, идейка-то, конечно, классная, но, как мы с вами уже, надеюсь, уяснили, на одной идее далеко не уедешь. Нужны бабки, колоссальные деньги и ресурсы. И тут, как в хорошем кинце, на сцену выкатывается совершенно неожиданный такой персонаж. Правительство Тайваня? Да-да, пацаны, не какой-то там Илон Маск в молодости, а целое правительство. Все яйца в одну корзину, и похер, что корзина дырявая. А теперь давайте на секундочку так, чисто для понимания, что такое Тайвань в те благословенные времена. Островок малюсенький, который только-только пыхтел, пытаясь влезть в эту вашу высокотехнологичную гонку. Тайванские стратеги во главе с министром Ли искали ответ на вопрос, как острову вырваться из нищеты и стать незаменимым для всего мира. Ответ был в технологии. Прорывной. И они увидели этот шанс в полупроводниках. Безумной идее Морриса Чанга. Правительство Тайваня поверило Чангу и сделало его центральной фигурой своей национальной стратегии. Предложение было царским. Возглавить их главный технологический институт. Дать ему полную свободу действий. Но главное – деньги. Государственные. Столько, сколько нужно. 48% стартового капитала TSMC – это были деньги тайваньских налогоплательщиков. Это был невероятный риск. Тайваньское правительство вкладывало миллиарды в непроверенную модель. Государство делало все, чтобы пекарня Чанга взлетела. Субсидировало компанию, готовило кадры, давало налоговые каникулы и даже пошло на валютные манипуляции. Просто чтобы их чипы были конкурентоспособными. Сам Моррис Чанг стал торговым посланником Тайваня. Настолько тесной была связь между компанией и государством. Что было бы, если бы проект TSMC провалился? Это был бы удар по национальной мечте. В соседнем Китае миллиарды долларов государственных инвестиций в чипы тогда уходили в песок из-за неэффективности или откровенного мошенничества. Тайваньцы, делая ставку на Чанга и его фаундри, рисковали не меньше. Они еще не знали, что их мечта однажды превратит их остров в самую горячую точку на планете. Так, окей, идея есть. Поддержка правительства, щедрая как Дед Мороз, тоже нарисовалась. Но вот вопрос. Представьте, что вы
Apple. И вам нужно отдать свои самые сокровенные чертежи новой конторе с Тайваня. Рискнете? А Чангу их доверили, потому что он пообещал им чудо. Ведь чтобы делать чипы для вашего iPhone, нужно невозможное — упаковать миллиарды транзисторов на чип размером с ноготь. И сделать это мог лишь один инструмент — особый свет, экстремальный ультрафиолет EUV. А теперь самое удивительное. В мире есть только одна компания, которая производит машины, способные работать с этим магическим EUV-светом. Одна единственная. Эта компания ASML из Нидерландов. Подумайте, вся индустрия чипов, вся ваша повседневная жизнь зависит от оборудования одной единственной голландской компании. Представляете? Не американской, не китайской, а голландской. Даже эти ваши опеки, которые там типа 40% мировой нефти контролируют и пальцы гнут, такой тотальной монополии в глаза не видели. Тот, кто держит лапу на этих машинках, тот, по сути, держит за яйца всю мировую экономику, все технологии и, что самое веселое, всю военную мощь. Как же так вышло, что эта критически важная технология оказалась в руках одной европейской компании? Это загадка, пацаны. Это один из тех моментов нашей истории, где все переплелось. И технологические прорывы, и геополитические игрища там такие, о которых тогда предпочитали помалкивать в тряпочку. А пока запомним, TSMC получила доступ к этой технологии одна из первых и начала завоевывать себе клиентов. Если раньше в производстве самых современных процессоров соревновались несколько гигантов, то теперь на вершине оставались практически только двое — TSMC и Samsung. А на самых передовых, самых тонких технологических узлах тайваньский Давид часто оказывался на шаг впереди корейского Голиафа. Представьте себе, даже Intel, легендарный американский изобретатель микропроцессора, компания, десятилетиями бывшая символом технологической мощи, сегодня вынуждена заказывать производство своих самых передовых чипов у TSMC на Тайване. Но еще забавно, что именно основатель Intel послал Чанга с его идеей. А потом Intel именно из-за отставания от TSMC и дебильной политики цен проиграл гонку с AMD. И куда это его привело? Так, компания, начавшая с безумной идеей, которую отвергли все технологические гиганты, стала не только лидером, она стала незаменимой. Настоящая история Золушки в мире высоких технологий, не иначе. Пример того, как гений, упорный труд и вера в свою мечту могут изменить мир. Но, как говорится, есть один маленький, но очень неприятный нюанс. А что, если это их абсолютная незаменимость, от которой они так тащатся, на самом деле не сила? Что, если это их самое слабое место? Точка, в которую достаточно хорошенько ткнуть один раз, и все это великолепие рассыпется, как карточный домик от чиха пьяного мужика. Когда от тебя зависит так много, вопрос уже не в том, как ты стал лучшим, а в том, насколько хрупок твой трон и что произойдет с миром, если он рухнет. Концентрация такой силы не просто на одном острове. Часто речь идет об одном или двух суперзаводах TSMC на Тайване, каждый из которых стоит десятки миллиардов долларов. Именно там, в этих стерильных цехах, решается судьба твоего следующего гаджета. Один ракетный удар, одно сильное землетрясение, выводящее из строя такой завод, эффект домино накроет весь мир. Экономика получит ущерб в сотни миллиардов долларов. Чё думаешь, тебя такого умного это не коснется, и я тут просто так нагнетаю? Ага, сейчас. Возьмем недавний дефицит чипов во время пандемии. Автомобильные заводы по всему миру останавливались просто потому, что не хватало даже самых простых микросхем. А теперь представь, что остановится производство самых современных чипов. Это не просто задержка выхода нового айфона. Это потенциальный коллапс целых отраслей. Серверы, на которых работают твои любимые онлайн-сервисы с котиками, перестанут обновляться. И знаете, что самое веселое во всей этой катавасии? Восстановить такие производственные мощности, если ее, не дай бог, расфигачат, по оценкам экспертов, займет не менее полувека. 50 лет. Казалось бы, такая невероятная зависимость и хрупкость должны были заставить весь мир бить во все колокола задолго до глобальных потрясений. Начать переносить заводы к себе, создавать альтернативы. Но, как это у нас водится, пока петух жареный в жопу не клюнет. А звоночки-то были.
И не один раз. В 80-х Америка вдруг поняла, что сидит на японской игле. Вся их военка на японских чипах памяти. И по коридорам Пентагона поползла паника в виде байки: а что, если японцы сольют технологии с Советом? Все, балансу холодной войны — крышка. Весь мир мог перекроиться из-за одной сраной микросхемы. А еще раньше, во Вьетнаме, американские умные ракеты на старых лампах отказывали в самый неподходящий момент из-за влажности и вибраций. И таких примеров на протяжении десятилетий полно. Тогда-то, по идее, до всех должно было дойти, насколько важен каждый гребаный винтик и каждая сраная плата. А потом пришел 2020 год. Пандемия ковид, локдауны, пожар на японском заводе чипов, ледяные бури в Техасе. И хрупкая цепочка поставок полупроводников начала трещать по швам. Тут-то мир и увидел репетицию хаоса. Внезапно выяснилось, что современный автомобиль — это компьютер на колесах. И что без десятков микросхем он просто не поедет. Не то что наша Нива. Тай на дровах поедет, если хорошо попросить. И что самое поразительное, многие мировые лидеры, казалось, были застигнуты врасплох. Президенты и канцлеры недоумевали, почему стоят заводы. А им отвечали: дело в непонятных чипах с другого конца света. Десятилетиями для них технологии — это были модные соцсети. А потом заводы встали. И тут они с удивлением узнали: все дело в этих пластинках, в фундаменте их же цивилизации. Как так вышло? Просто наступил золотой век глобализации. Тогда казалось, что мир — одна большая деревня, где все можно купить по щелчку пальцев. А реальное производство? Да кому оно нужно? Пандемический дефицит стал шоком. Он безжалостно обнажил то, о чем предупреждали немногие эксперты. Мир стал пугающе зависим от нескольких кремниевых точек на карте. Это была болезненная, но, возможно, не до конца усвоенная демонстрация хрупкости нашего высокотехнологичного мира. Она дала нам лишь легкое предчувствие того, что произойдет, если эта хрупкая цепочка действительно разорвется. Но если сбои, вызванные пандемией и локальными инцидентами, удалось кое-как пережить, то что будет, если удар придется по самому сердцу кремниевой иглы? Прежде чем мы продолжим, подпишитесь на наш канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии под нашим видео. Мы все читаем. Есть одна угроза, от которой не застрахован никто, особенно если твое самое ценное производство находится буквально на линии огня. Я говорю о землетрясениях. И Тайвань — это остров, рожденный столкновением тектонических плит. Место, где земля дрожит постоянно. Представьте себе, 1000 землетрясений каждый год. Конечно, большинство из них — мелкая дрожь, которую замечают только приборы. Но статистика неумолима. Толчки магнитудой 6 и выше случаются на Тайване примерно раз-два в год. А по-настоящему разрушительные силы 7 баллов и более сотрясают остров примерно каждые 7-8 лет. И эксперты сходятся во мнении: более сильное землетрясение — лишь вопрос времени. Конечно, TSMC не лохи. С природой матушкой они в карты играют давно. Их заводы — это настоящие крепости, напичканные антисейсмическими технологиями. Усиленные фундаменты, плавающие опоры, которые гасят четверть силы толчка. Системы, которые останавливают оборудование за секунды до удара. Они даже заявляют, что фабрики выдержат 9-бальный мегатолчок. Впечатляет? Да, но есть нюанс. Производство чипов — это вам, пацаны, не лего собирать. Тут все по-взрослому. Это работа на наноуровне, где малейшая вибрация, отклонение на толщину волоса может испортить целые партии кремниевых пластин, каждая из которых стоит как хороший автомобиль. Даже если здание устоит, оборудование останавливается, пластины портятся, производство прерывается. И у нас есть печальный пример. 99-й год. Землетрясение Чичи. Магнитуда 7,6. Ключевые заводы в научном парке Синьчжу, сердце чиповой индустрии Тайваня, остановились. Электричество пропало. Морису Чангу пришлось лично звонить чиновникам, чтобы его компании дали приоритетный доступ к энергии. 4 из 5 заводов TSMC восстанавливали неделю. 5-й еще дольше. Казалось бы, всего неделя простоя в масштабах мировой истории — это вообще пшик, капля в море. А хер там плавал. Этого хватило, чтобы цены на чипы памяти на мировом рынке взлетели втрое. Весь рынок потребительской электроники лихорадило целый месяц. И это при том, что TSMC тогда, по большому счету, была еще так, шавка мелкая. А теперь представь, какой веселый аттракцион нас ждет, если такая херня повторится сегодня. Когда зависимость от Тайваня и TSMC стала не просто большой, она стала абсолютной. Если такое землетрясение, как в 99-м или сильнее, ударит сегодня,
это будет глобальный технологический паралич. Остановка производства самолетов, автомобилей, медицинского оборудования, дата-центров. Так что кремниевая игла, на которой сидит мир, всегда под угрозой. Под угрозой стихии, которая в любой момент может напомнить, кто здесь на самом деле хозяин. Поэтому каждый раз, когда на Тайване трясет, где-то в штаб-квартирах Apple, Nvidia, Пентагона очень нервно обновляют новостную ленту. Но там понимают, землетрясение — это не главная угроза. Есть другая, рукотворная. И она куда страшнее. И это подводит нас к третьему ключевому вопросу. Какая борьба за технологическое господство уже идет за кулисами? Итак, мы с вами поняли, что весь наш технологический мир держится на тонкой кремниевой ниточке. Но почему эта ниточка стала такой горячей точкой на планете? Ответ кроется в амбициях и страхах двух главных сил современного мира – Китая и Соединенных Штатов. И у каждого из них своя, очень веская причина, почему контроль над Тайванем и его компанией TSMC – это вопрос жизни и смерти. Давайте посмотрим на Китай. Страна, совершившая невероятный экономический рывок. Но всей этой силы было одно слабое место. Все их самые крутые вещи – компьютеры, умные роботы и даже новая армия – работали на крошечных деталях, на чипах. А эти чипы они делали не сами, а покупали у других стран. Подумайте только. Китай тратит на закупку этих крошечных пластинок больше денег, чем на всю импортируемую нефть. Для Пекина это вопрос национальной безопасности. Они стремятся к полной технологической независимости, чтобы никто и никогда не мог перекрыть им этот цифровой кислород. И в этой картине мира Тайвань с его передовым производством чипов – это не просто какой-то остров. Для Пекина это раздражитель и трофей. Отколовшаяся провинция, которую, по их мнению, необходимо воссоединить с материком. Семья должна быть вместе, все дела. И да, если по-хорошему не получится, то, как говорится, если понадобится, силой. Этот конфликт тлеет уже более 70 лет, с окончания гражданской войны в Китае, когда проигравшая сторона бежала на Тайвань. И Китай доказывает это делом, а не словами. Они постоянно играют в войнушку прямо у границ острова. Собирают огромные корабли, поднимают в небо самолеты, тренируются нападать и запирать остров, чтобы к нему никто не мог подобраться. Представьте, что ваш сосед каждый день подходит к вашей двери и стоит с ножом. Вот так они и делают. Их самолеты и кораблики почти каждый день нарушают границу, просто чтобы позлить и показать, кто тут главный. Ну а Пекин такой: а чё такого? Мы у себя дома, где хотим, там и летаем, плаваем, свою территорию патрулируем. А лидер Китая Си Цзиньпинь неоднократно заявлял, что воссоединение неизбежно. А еще Китай давит на всех друзей Тайваня. Из-за этого все меньше стран в мире решаются говорить: да, Тайвань — это отдельная самостоятельная страна. Они просто боятся поссориться с Китаем. И, кстати, именно в том, что Китай на Тайвань постоянно заглядывается как дед-извращенец, и кроется ответ на вопрос, почему они пошли на большой риск. У Тайваня не было ни огромных природных ресурсов, ни многочисленной армии. И главный актив — это люди и их интеллект. Умные люди, как министр Ли, понимали, просто выжить этого мало. Чтобы остров стал сильным и богатым, ему нужно было придумать что-то особенное, что-то, что они будут делать лучше всех в мире. Такую вещь, которая была бы нужна всем, особенно и главному защитнику – Америке. И этим козырем стали полупроводники. Это и есть те самые чипы – мозги для всей электроники. Именно тогда, наверное, и родилась идея кремниевого щита. План был простой. Если чипы для всего мира будут делать на твоем острове, то мир будет тебя защищать. Поэтому, когда Морис Чанг пришел со своей безумной идеей, они вцепились в нее. Да, это были миллиарды долларов налогоплательщиков. Да, это был огромный риск. Но это был шанс для Тайваня стать не просто точкой на карте, а ключевым игроком, без которого невозможно представить будущее. И хоть теперь у Китая еще больше причин вернуть Тайвань себе, но зато теперь у них есть заинтересованный союзник – Соединенные Штаты. Много лет подряд Америка была технологическим боссом. Она решала, что и как будет. Но внезапно вскрылась одна деталь. Оказалось, что вся их мощь от армии до новых гаджетов висит на соплях, точнее, на чипах. А делают эти чипы прямо рядом с Китаем, их главным конкурентом. В Пентагоне, это там, где сидят главные американские военные и частенько заказывают пиццы, началась паника. Что будет, если они не получат чипы для своих умных ракет? Что если их техника просто перестанет работать? И тут на сцене появляется наш главный герой – Тайвань. Он оказался в самом центре битвы двух гигантов. Но как?
В этом и есть главная загадка. Как две самые сильные страны мира, Америка и Китай, потеряли контроль над самой главной технологией нашего времени? Соединенные Штаты — это колыбель, где родилась вся полупроводниковая революция. Именно здесь, в американских лабораториях Bell Labs, был изобретен транзистор. Там же появились компании, которые первыми поняли, как делать чипы. Самая известная из них — это Intel. Американские военные сразу заинтересовались этими маленькими штучками. Они поняли, у кого лучше чипы, у того и самая сильная армия. Именно тогда и появилась знаменитая Кремниевая долина. Америка вкладывала туда огромные деньги и звала самых умных людей со всего мира. И много-много лет именно она решала, какие компьютеры и телефоны появятся у нас завтра. И вот теперь, внимание, самый сок. Как дядя Сэм, так называют Америку, отдал всю власть TSMC и Тайваню? Ответ до смешного простой. Дядя Сэм тупо все проспал. Он так собой гордился, так считал себя самым крутым, что задремал. А убаюкала его одна простая и очень удобная идея, которая жила в головах у главных американских политиков. Звучала она примерно так, если на пальцах. Да похер, где эти сраные чипы производятся. Главное, чтобы мы, Америка, самые крутые технологии придумывали и бежали быстрее всех, как Усейн Болт на стероидах. Пусть компании сами решают, где им лучше строить заводы. Пусть страны сами торгуют с кем хотят. Этот большой всемирный рынок сам все порешает и разрулит, как надо. Китай? Да чё нам этот Китай? Он нашим ответственным партнером станет, будет паинькой. И вот под эту мантру об эффективном рынке и собственной исключительности американские конторы сами, как миленькие, все производство в Азию и перетаскали на Тайвань и в Южную Корею. Заодно и на налогах сэкономили, и дешевую рабочую силу получили. Под эту дудочку плясали и сами американские производители чипов. Вместо того, чтобы кричать «Караул! Все наши заводы переезжают в Азию!», американские политики говорили умные слова. Например, что это всемирная дружба, и каждый делает то, что у него лучше получается. Может, они просто боялись разозлить Китай, где было много покупателей? А может, боялись обидеть Тайвань, который уже делал для них важные чипы. А потом Китай начал тратить просто сумасшедшие деньги, чтобы научиться делать свои собственные чипы. Десятки и сотни миллиардов долларов. Он хотел догнать главных. И что же сделала Америка при президенте Обаме? Но ничего. И вот пока Америка отдыхала, гордясь тем, какая она крутая и придумывала новые чипы, но не строила заводы, такие страны, как Тайвань, делали обратное. Они получали от своего государства огромную помощь и строили. Так и выросла их Кремниевая империя. И вот ирония. Даже последнюю крупную американскую компанию, производившую оборудование для производства чипов, в 2001 году продали голландской ASML, той самой, что сегодня является монополистом. И это несмотря на опасения Пентагона. Интересы эффективности и глобализации тогда оказались важнее национальной безопасности. Вот так, шаг за шагом. Америка, страна, которая и придумала все эти чипы, сама отдала ключи от своего будущего в чужие руки. А когда она наконец проснулась, мир уже был совсем другим. Но почему именно Китай? Почему его технологический рывок вызвал в Вашингтоне почти паническую реакцию? Такую, что они там всю свою экономическую политику, которой десятилетиями придерживались, начали в срочном порядке через колено ломать. Тут все гораздо глубже, на уровне «кто в доме хозяин, тот и пишет правила игры». Представьте себе картину. Еще вчера Huawei — это просто один из многих производителей телеком-оборудования. А сегодня бац! И эти ребята стали главными в мире по электронике. У них теперь есть технология, от которой скоро будет зависеть почти все. И умные холодильники, и даже то, как управляют целыми странами. Для США это как гром среди ясного неба. И тут же, как по команде, на Huawei обрушивается шквал обвинений и в шпионаже, и в краже технологий. Мол, в их оборудовании спрятаны черные ходы, чтобы ваши самые интимные фоточки или гостайны прямиком в Пекин улетали. Для Вашингтона это уже нечестная конкуренция. Это был сигнал тревоги, причем двойной. Во-первых, Huawei стала побеждать и по деньгам, и по крутости. В гонке за новый быстрый интернет 5G эта компания вырвалась вперед. Американским чемпионам оставалось только нервно курить в сторонке. А во-вторых, появился второй, очень хитрый удар. Они взяли большую дубинку с надписью «Опасно для страны» и стали кричать: «Подумайте только, все наши умные города, все беспилотники и даже тостеры будут зависеть от нашего главного врага». А для американских начальников это было идеальное комбо. У них была настоящая причина для страха. Конкурент становился все сильнее. И у них был железобетонный предлог, чтобы его остановить. Мы просто защищаем свою страну. А с таким предлогом можно не играть по правилам.
попытаться задушить соперника. Отсюда и такая бурная реакция в виде накидывания говна на вентилятор. Все, конец, китайцы нас слушают. Будто они так не делают. Или вот еще одна развеселая история. Американская компания Micron, которая делает чипы памяти. Их бывший сотрудник, какой-то хер с горы, берет и скачивает сотни секретных файлов. Ну знаете, рецепты там всякие, чертежи, как правильно чипы печь, чтобы они не подгорали. И эти файлики потом, как в сказке, хоп, и всплывают в патентах какой-то китайской шарашкиной конторы Jinhua. Но это еще не все. Китай делает ход конем. Он как бы говорит: спасибо за ваши технологии, которые мы украли. А теперь, используя их, мы запрещаем вам продавать что-либо у нас в стране. И бац, компания Micron теряет свой самый большой рынок. Это то, что США назвали идеальным примером воровства интеллектуальной собственности с помощью государства. То есть не просто спионерили технологии, но еще и бьют по американскому бизнесу на его же поле, используя государственную машину. Но, пожалуй, самый большой страх Пентагона – это следующий парадокс. Современная китайская армия, которую США рассматривают как главного потенциального противника, модернизируется невероятными темпами. Новые ракеты, истребители, системы искусственного интеллекта. И на чем это все работает? Зачастую на американских чипах, разработанных в Кремниевой долине и произведенных на Тайване. Народно-освободительная армия Китая может получать львиную долю необходимых ей вычислительных мощностей, просто покупая их на открытом рынке. США фактически помогают вооружать своего главного конкурента. И дело не только в железе. Вашингтон все больше опасается китайского техноавторитаризма. Пекин не просто хочет догнать и перегнать США в технологиях. Китай хочет, чтобы весь цифровой мир жил по его правилам. А для Америки это катастрофа. Это значит, что Америка больше не сможет устанавливать правила для технологий будущего. Какими будут умные роботы, какими будут компьютеры и какой будет медицина, будет придумывать кто-то другой. А их эго никак не может такого позволить. Вот почему для Вашингтона ситуация стала критической. Как выразился один топ-менеджер американской чиповой компании: наша основная проблема в том, что наш клиент номер один, Китай, является нашим конкурентом номер один. Это настоящая геополитическая головоломка, где на кону будущее мирового порядка. И США решили, что пришло время действовать. Их не устраивает, что кто-то хочет посягнуть на их лидерство. Как эти американцы решили из этой чиповой жопы выбираться? Очень просто. Достали из широких штанин два проверенных времени инструмента – кнут и пряник. Во-первых, кнут экспортного контроля. Американцы такие, почесав репу: а мы ж не пальцем деланные, мы ж тут контролируем самые узкие места, эти ваши бутылочные горлышки. Ну, типа проги для проектирования микросхем наши. Технологии, на которых вся эта херня держится, включая оборудование этих голландских SML, наши в основе лежат. Ну так и чё мы кота за место тянем? И Вашингтон начал использовать это как оружие. Например, возьмем китайскую компанию Jinhua. Она делала самые лучшие в Китае чипы памяти. Администрация Трампа просто запретила экспорт американских инструментов для Jinhua. Результат? Через несколько месяцев производство на Jinhua остановилось. Компания была фактически уничтожена. Похожая участь постигла и Huawei, которому отрезали доступ к американским чипам и технологиям. Компания, конечно, не умерла. Китай тоже не пальцем деланный, но значительную клиентскую базу они потеряли. США наглядно показали: они могут вывести из игры почти любого производителя чипов в любой точке мира, если захотят. Во-вторых, пряник. Ну типа, хорошим мальчикам конфетка. И они с огоньком так начали заманивать к себе главных по чипам – компании TSMC и Samsung. Стали просить их строить свои заводики в Америке. Обещали им кучу денег, помощь от государства, чуть ли не красную дорожку постелили. И что вы думаете? Получилось? TSMC уже строит огромный завод в Аризоне, а Samsung в Техасе. Цель тут простая. Чтобы самые-самые важные чипы, особенно для военных, делались не где-то там, у черта на куличках, прямо у тебя дома. Ну и чтобы спать спокойнее. Звучит как мощный план, не так ли? Но здесь, как в хорошем детективе, не все так просто. Да, привлечение TSMC и Samsung – это видимый успех. Но умные люди и сами компании говорят, что все не так просто. Они намекают, что все самые лучшие технологии и секретные рецепты все равно останутся у них на Тайване и в Южной Корее. А новые заводы в Америке будут делать чипы только для военных или просто для того, чтобы успокоить политиков. Так что в ближайшие годы весь мир все равно будет зависеть от заводов в Азии. К тому же строить эти заводы в Америке оказалось очень трудно.
Во-первых, это безумно дорого. Во-вторых, там не хватает умных инженеров, которые умеют это делать. Ну и в-третьих, американцы и азиаты работают совсем по-разному, и им сложно договориться. Получается, Америка сейчас похожа на капитана тонущего корабля. Она пытается дорогими пряниками и угрозами заткнуть дыры, но корабль все равно тонет. И пока Америка борется, чтобы не потерять то, что у нее было, на другом конце планеты Китай изо всех сил пытается получить то, чего у него не было никогда. И вот тут, наверное, вы тоже об этом подумали. Главный вопрос: как так вышло? Как Китай, который может собрать любой телефон и построить небоскреб за неделю, умудрился проспать самое главное – чиповую революцию? Почему мировая фабрика вдруг оказалась без собственных мозгов для всей этой крутой техники? Ответ кроется в нескольких факторах. Долгое время Китай был таким гигантским мировым заводом. Привезли детальки, мы все тут собрали, налепили стикер Made in China и готово. Они звали к себе другие страны, чтобы те приносили свои деньги и технологии. А вот самим придумывать очень сложные дорогие чипы, на это они не хотели тратить время. Это казалось им чем-то таким, что можно сделать потом как-нибудь. Зачем изобретать велосипед, если его можно просто скопировать или купить готовый? Был жесткий фокус на быстром экономическом росте. Любой ценой. А создавать свои чипы с нуля – это долго и очень дорого. К тому же нет гарантии, что все получится. Гораздо легче, знаете ли, взять уже готовую технологию у соседа и просто списать, немного изменив под себя. Деньги придут гораздо быстрее. Плюс, скажем честно, у них все было устроено по-другому. Это была не Кремниевая долина, где любой умник в своем гараже мог стать новым Стивом Джобсом. Их большая и неповоротливая государственная машина не любила, когда кто-то делал что-то новое и дерзкое. Таким, как Морис Чанг со своей компанией TSMC, там было очень трудно. Таланты были, а вот свободы и поддержки для безумных гениев не всегда. И вот результат. Сегодня это вопрос выживания. Мы уже говорили, что Китай тратит на импорт чипов больше, чем на нефть. Но чтобы вы не просто там кивнули, а прям почувствовали, вот вам одна цифра. Каждый год Китай отдавал другим странам за эти маленькие чипы почти 400 миллиардов долларов. Много это или мало? Представьте себе весь годовой бюджет такой страны, как Южная Корея. А теперь, внимание, фокус. Китай тратит такую сумму каждый год только на то, чтобы импортировать чипы. Представьте, что Китай построил огромный и красивый дом, а чипы – это кирпичи для этого дома. Из них сделано все, от телефонов, которые они продают по всему миру, до самой крутой военной техники. Ну вот фокус. Чтобы делать эти устройства, им нужны чужие технологии. А эти технологии принадлежат их главным соперникам – Америке, Японии и Тайваню. Многие думают, что сейчас все делают в Китае, но на самом деле все не так просто. Даже когда в Китае собирают iPhone, почти все деньги за него получают не они, а компания Apple и те, кто делает для нее чипы. Китай остается в низкорентабельной нише сборки, пока настоящая ценность создается там, где у него нет контроля. Для китайского руководства, особенно для Си Цзиньпиня, это не просто экономическая проблема. Это американское чиповое удушье, прямая угроза суверенитету. Это отголоски века унижения, когда иностранные державы диктовали Китаю свою волю. Сегодняшняя технологическая зависимость воспринимается как повторение истории, как национальный позор, который необходимо смыть. Именно поэтому главный в Китае Си Цзиньпинь говорит, что им нужно взять штурмом главные технологии. У них есть план под названием «Сделано в Китае 2025». И цель этого плана – не просто стать частью большого мира технологий. Цель – переделать этот мир под себя и перестать зависеть от Америки. Это не просьба дать им кусок торта. Это значит, что они хотят забрать себе весь торт и решать, кому какие куски достанутся. Чтобы показать, как это важно, Си Цзиньпинь назначил своего главного помощника по экономике Лю Хэ чиповым царем. И теперь этот человек отвечает за то, чтобы у Китая появились свои собственные чипы. Это для них задача номер один. Китайские компании получают от государства огромные деньги – миллиарды долларов. И они открыто говорят, зачем им это нужно. Их цель – создать свои собственные чипы и исполнить китайскую мечту. Но достаточно ли этого, чтобы догнать и перегнать Запад? Они придумали хитрый план. Его цель – перестать зависеть от чужих технологий и самим стать главными в мире. Во-первых, ставка на открытость там, где Запад создал закрытые клубы. Представьте себе, вся мировая чиповая индустрия держится на патентах, лицензиях, секретных разработках. И тогда китайские компании, не без помощи своего всевидящего государства, сделали хитрый ход. Они стали продвигать технологию RISC-V.
Что это значит? Это как если бы кто-то взял и выложил в интернет бесплатный, открытый для всех рецепт пирога. Ну, типа, бери не хочу, пеки не хочу. Это вместо тех дорогих американских и британских технологий, за которые надо платить было немерено бабла просто за разрешение. Гиганты типа Alibaba уже вовсю на этой RISC-V свои чипы клепают, пытаясь создать свою независимую ни от кого поляну. Это их способ сказать: спасибо, дядя Сэм, за ваши правила, но мы тут свою игру замутим. Во-вторых, мудрый фокус на технологиях попроще. Да, самые крутые чипы — это пока мечта. Но ведь ваши автомобили, бытовая техника, промышленное оборудование — это все работает на чипах предыдущих поколений. И Китай решил: а почему бы нам не стать королями здесь? Они стали тратить сотни миллиардов на заводы, которые делают не самые новые, а чуть-чуть устаревшие, но очень нужные чипы. Это как в компьютерной игре. Пока самые сильные игроки дерутся за крутой замок, ты можешь спокойно захватить все деревни вокруг. Заборы там пониже и перелезать проще. И у них уже получается. Главная китайская компания SMIC совершила настоящее чудо. Они научились делать современные 7-нанометровые чипы, используя старые станки. А другая компания, UMTC, уже догоняет главных в мире по производству чипов памяти. Некоторые эксперты говорят, что к 30 году Китай может обогнать Тайвань и Южную Корею. Он будет делать больше всех чипов в мире, пусть и не самых-самых крутых, но зато очень много. Ну а как же американские санкции, спросите вы, мои любознательные? Ведь они же безжалостно, как заправский мясник, отрезают Китай от самых передовых технологий и оборудования. А вот тут и начинается настоящая игра в кошки-мышки. Вы же не первый день на свете живете, да? Про параллельный импорт слыхали? Ну вот. Ходят слухи, как говорится, и про контрабанду чипов через какие-то там третьи страны, и про создание подставных компаний, чтобы этих ваших американцев провернуть. Даже Huawei, по некоторым данным, пыталась обмануть TSMC, чтобы получить доступ к их производству, а компания Nvidia не хотела терять своих покупателей в Китае. Поэтому они делали для них специальные урезанные версии своих чипов. Так они делали вид, что соблюдают американские правила. Плюсом сейчас сделка по редкоземельным металлам обсуждается между Китаем и США, что поможет им получить доступ к уже полноценным чипам Nvidia. Звучит как мощный всеобъемлющий план, не правда ли? Казалось бы, при таких амбициях и ресурсах успех гарантирован, но, как говорится, эти розы растут среди навоза. Первая и, возможно, главная проблема – это чудовищная зависимость от иностранных технологий. Создать все это с нуля в одной стране невероятно сложно. Нужно повторить все – и станки, и программы, и материалы. Даже для Китая это задача на десятки лет, а может быть и вовсе невыполнимая. И вот мы с вами говорили про параллельный импорт, да? Однако есть стена, которую Китаю пока пробить не удалось. Это воспроизводство тех самых чудо-машин EUV от голландской ASML. Без нее невозможны самые современные чипы. Даже если Китай через 10 лет и построит такой станок, компания ASML к тому времени будет уже на другой планете. Это то самое бутылочное горлышко, которое пока сдерживает китайского дракона. Вторая серьезная загвоздка – это эффективность государственных инвестиций. Миллиарды долларов, вливаемые в чиповую индустрию, это, конечно, хорошо. Но история знает немало примеров, как эти огромные деньги превращались в пшик или становились добычей мошенников. Третья и очень болезненная проблема – это кадры. Точнее, их нехватка и утечка мозгов. Можно построить самые современные заводы, но кто на них будет работать? Вырастить много очень умных инженеров и ученых, которые умеют не просто копировать, а придумывать что-то совершенно новое, это очень и очень сложно. На это нужны десятки лет. А есть и другая проблема. Когда эти лучшие умы вырастают и становятся опытными, они часто уезжают работать туда, где лучше платят. И это не всегда Китай. И, наконец, самая последняя и, наверное, самая хитрая проблема. Она в самом плане Китая – стать независимым любой ценой. Желание Китая отгородиться от всего мира в таком сложном деле, как чипы, может сыграть с ними злую шутку. Вместо того, чтобы стать первым, он может остаться в одиночестве. А в одиночестве очень легко отстать от всех. Это как если бы вы решили построить лучшую машину в мире, но при этом отказались бы от колес, руля и мотора просто потому, что их придумали не вы. И вы попытались изобрести все это заново у себя в гараже. Шансы на успех, скажем так, не очень большие. И тут на сцене появляется технологическое чудо Тайваня – компания TSMC. И она страшно бесит Китай. Почему? Потому что Китай всем говорит: только мы знаем, как правильно развиваться и становиться богатыми. А успех TSMC – это как заноза.
Она постоянно напоминает Китаю, что он сам не умеет делать самые лучшие чипы. Захватить заводы и технологии TSMC, а главное ее инженеров, это самый сладкий сон для китайских начальников. Ведь тогда они сразу решат все свои проблемы с чипами и смогут командовать всем миром. Именно поэтому китайские новости так злятся, когда TSMC строит заводы в других странах, например, в Америке. Китайские новости начинают кричать, что Тайвань распродает свои сокровища. Они называют TSMC подарком для Америки или даже USSMC, то есть американской компанией чипов. И это все очень хитрый ход. Во-первых, они хотят показать всему миру, что Тайвань не самостоятельный, а просто кукла на веревочке. А во-вторых, чтобы своим же китайским пацанам в уши нассать и подогреть там эти ваши националистические настроения. Ну типа, наши отбирают, надо спасать. Но можно ли просто прийти и захватить эти заводы? Не все так просто. Представьте себе такой завод. Чтобы он работал, нужны тысячи деталей со всего мира. Американские программы, голландские станки, японские роботы. А самое главное, нужны люди. Очень умные инженеры, которые знают все секреты. Захотят ли они работать на захватчиков? Конечно, нет. Поэтому многие думают, что если начнется война, заводы TSMC просто перестанут работать. А может, Тайвань и их вовсе сам уничтожит, чтобы они не достались врагу. И тогда трофей превратится в бесполезную кучу железа. Именно потому, что захватить заводы не получается, Китай еще больше злится и хочет делать все сам. Каждый запрет со стороны Америки китайцы воспринимают очень болезненно. Для них это напоминание о веке унижения, времени, когда другие страны их обижали. Это разжигает в них злость и желание доказать всему миру, что они самые крутые. Это мотивирует молодых ребят идти в науку, чтобы возродить Китай, чтобы их страну больше никогда не могли задушить чужими технологиями. Главное оружие Тайваня и TSMC в этой игре – их технологическое превосходство. TSMC тратит миллиарды, чтобы всегда быть на шаг впереди. Как мы говорили, он делится своими технологиями с друзьями – Америкой, Японией и Европой. Но есть одно правило – самые-самые новые технологии они оставляют у себя на острове, а друзьям продают те, что на одно поколение старше. Идея простая. Если мы будем нужны всему миру, никто не посмеет на нас напасть. Но такая дипломатия оказалась палкой о двух концах. Америка, главный друг Тайваня, стала на него давить. Она потребовала, чтобы TSMC построила свои заводы прямо в Америке, в Аризоне. Но, как мы уже упоминали, строить заводы в Америке – это огромная проблема. TSMC несет убытки, но вынуждена идти на это ради геополитической лояльности. И даже внутри самого Тайваня не все так просто. Острову не хватает инженеров, которых активно переманивают и США, и Китай. Производство чипов требует огромного количества энергии и воды, с которыми на Тайване тоже проблемы. Но тайваньцы понимают, что одного кремниевого щита может не хватить. Поэтому они превращают свой остров в дикообраза. Никто не хочет обнимать дикообраза, потому что это очень больно. Вот и Тайвань хочет сделать так, чтобы нападение на него было таким же болезненным и неприятным для врага. Кажется, все предельно ясно. Кто контролирует чипы, тот контролирует будущее. Но что если сама основа этого будущего, сам двигатель технологического прогресса, вот-вот остановится? Что если правила этой и так опасной игры внезапно изменятся для всех игроков? Но, как говорится, а что если? Что если весь этот напряг, от которого всех уже очко жим-жим делает, возьмет и перейдет в открытую драку? Какие сценарии могут разорвать ту самую хрупкую цепочку, от которой зависит наше будущее? Многие эксперты считают, что Китай, мол, не настолько тупой, что прям вот так с ноги на Тайвань с полномасштабным вторжением лезть. Слишком дорого это ему обойдется, вплоть до угрозы власти Компартии. Но это не значит, что Тайвань в безопасности. Китай оттачивает тактику серой зоны. Это такая серия подлянок, которая вроде как еще не война, но уже неприятно. И каждая такая подлянка способна такой кипиш на весь мир поднять, что мало не покажется. Сценарий первый. Морская блокада или карантин. Представьте, китайские ВМС и береговая охрана окружают Тайвань, перекрывая ключевые морские и воздушные пути. Это не обязательно тотальная блокада с подтоплением судов. Это может быть карантин, выборочные проверки судов, идущие на остров, или блокировка определенных транзитных маршрутов. Цель – не уморить их голодом, а просто показать, кто в доме хозяин. Эксперты говорят, что это очень вероятный сценарий. И недавние масштабные учения НОАК, где как раз блокаду и отрабатывали, это так, чисто для подтверждения, чтобы никто не сомневался. Последствия
мгновенные и глобальные. Тайвань, 16-я торговая экономика мира с годовым оборотом почти в $1 триллион, окажется отрезан. Цепочки поставок замрут. Финансовые рынки охватит паника. Инвесторы бросятся в безопасные активы. Банки перестанут давать деньги на торговлю с другими странами. Из-за этого мировая торговля потеряет сотни миллиардов долларов. И это случится еще до того, как кто-то успеет ввести какие-нибудь запреты. Результат – глобальная рецессия, галопирующая инфляция, безработица и социальные волнения по всему миру. И это еще оптимистичный сценарий, если блокада не перерастет в горячую войну при попытке США ее прорвать. Сценарий второй – масштабные кибератаки. В 2024 году Тайвань фиксировал в среднем 2,5 миллиона кибератак на свои правительственные сети ежедневно. Вдвое больше, чем годом ранее. Цели? Да все подряд. Правительство, армия, заводы, свет, вода, транспорт, банки. Хакеры используют искусственный интеллект, чтобы их атаки были все хитрее. Они хотят не просто ломать, они хотят посеять хаос, украсть секреты и заставить людей перестать доверять своей стране. Представьте, в разгар кризиса отключаются системы ПВО, гаснут города, останавливаются банки. А еще Тайвань – это важный узел для мирового интернета. Если ударить по нему, проблемы с интернетом могут начаться у всех. Сценарий третий – экономическое удушение и захват малых островов. Китай уже давно ведет экономическую войну. Он то запрещает тайваньские товары, то делает так, чтобы их острова зависели от Китая. Как остров Цзиньмэнь, который без китайской воды просто не проживет. Цель – размыть национальную идентичность. Добиться фактического воссоединения без единого выстрела. А что если Пекин решит пойти дальше и захватить один из этих малых островов, как Пратос или Цзиньмэнь, расположенных у самого побережья Китая? Для Пекина это мало рисковая, но очень символичная операция. Для мира это сигнал, что сдерживание провалилось. Рынки отреагируют резко, опасаясь дальнейшей эскалации. А для Тайваня это будет тяжелейший психологический удар, способный подорвать волю к сопротивлению. Даже если сами заводы не пострадают, это не поможет. Любая маленькая война в этом месте – это катастрофа для чипов. Перестанут ходить корабли, хакеры сломают интернет, а Китай что-нибудь запретит. И все производство остановится. Так что кремниевая игла, на которой сидит мир – это реальная многогранная уязвимость. И если природные катаклизмы – это игра случая, то геополитические игры ведутся с холодным расчетом. Но, как говорится, не США и Китаем едины. Кто еще пытается засунуть свою лапу в эту опасную игру и все поменять? Начнем с Европы, а точнее с голландской компании ASML. Помните тот самый магический инструмент, без которого самые крутые чипы не сделать? Это их UV-машины. ASML – абсолютно мировой монополист. Одна компания, пацаны, держит в руках ключ ко всей будущей микроэлектронике. Казалось бы, сиди себе и стриги купоны. Но не тут-то было. Дядя Сэм из Вашингтона так надавил на ASML и правительство Нидерландов, что тем пришлось несладко. Штаты потребовали: никаких чудо-машин Китаю, а то они там свои военные мускулы накачают. И голландцам, хоть они и пыжились сначала, ведь Китай для них это почти половина всей выручки, на минуточку, пришлось уступить. А знаете почему? Да потому что эта хваленная европейская компания ASML, хоть и очень крутая, сама зависит от Америки. Для своих суперстанков она берет американские технологии и запчасти. Лазерные источники из Калифорнии, оптика немецкая, от Zeiss. США просто намекнули: будете поставлять Пекину, перекроем кислород. Так что ASML, наш монополист, оказалась в настоящей золотой клетке. Продажи в Китае тихонько сворачиваются, а сама компания все больше смотрит в сторону Вашингтона. Независимостью тут и не пахнет. А что там у нас в Южной Корее? Родина Samsung и SK Hynix, настоящих королей чипов памяти, почти половина мирового рынка за ними. И Samsung, кстати, один из немногих, кто реально может тягаться с TSMC в производстве самых навороченных процессоров. Их фишка долгое время была тесная интеграция с Китаем. Там и заводы, и львиная доля экспорта. И вот тут корейские тигры попали между двух огней. С одной стороны, США, которые требуют: а ну-ка быстро сворачивайте лавочку с Китаем, или вы с нами, или ваши крутые станки превратятся в тыкву. И это уже работает. Поставки новых деталей для одного крупного завода в Китае уже тормознули. А с другой стороны, сам Китай. Гигантский рынок, производственная база. Терять такое корейцам, вообще не вариант. Да и Пекин по-братски так намекает: дернитесь не в ту сторону, ответка прилетит. Какая же у них стратегия? Они пытаются усидеть на двух стульях.
С одной стороны, они уговаривают Америку, чтобы их заводы в Китае не закрылись, а с другой тратят миллиарды на строительство новых заводов в самой Америке. Например, Samsung строит в Техасе огромный завод за $17 миллиардов, а другая компания, SK Hynix, центр упаковки чипов в Индиане. А вот вам самый смешной пример. Правительство Южной Кореи даже выпустило из тюрьмы внука основателя Samsung. Зачем? А чтобы он помогал им принимать важные решения по чипам. Вот как все серьезно. Ну и, наконец, Япония. Когда-то, в 80-е, они были безоговорочными лидерами в чипах, да такими, что ЦРУ реально опасались японского мира. Позиции сдали, но со сцены не ушли. Сегодня японские компании – это ключевые поставщики сверхчистых материалов и сложнейшего оборудования. Без них современное производство чипов просто встанет. И вот на фоне этой битвы за кремний Токио пытается провернуть свой сложный маневр. С одной стороны, они верные союзники США и ко всем ограничениям против Китая присоединились. Гиганты типа Tokyo Electron китайцам под санкциями оборудование не поставляют. А с другой, Япония отчаянно хочет возродить собственную полупроводниковую промышленность. Это у них национальный проект. Миллиарды вливают в создание консорциума Rapidus, который должен делать самые крутые 2-нанометровые чипы. Иностранные компании вроде TSMC и Micron тоже заманивают к себе на заводы. Боятся, если полностью потеряют свое производство, то и в материалах с оборудованием их быстро подвинут. Но и тут риски. Китай – крупнейший рынок для японского оборудования. Ответит на санкции, например, перекроет поставки редкоземельных металлов, и пиши пропало. АСМЛ, Южная Корея, Япония. Они не просто статисты, которые смотрят, как США и Китай мутузят друг друга с открытым ртом. Ничего подобного. Это активные, хитрые ребята со своими технологиями, своими хотелками и своими планами на выживание. Окей, мы поняли, что чипы — это важно и дорого. Но неужели вся эта мировая заварушка вокруг кремниевых пластинок — это просто про то, кто больше бабла срубит? Или за этим скрывается что-то по-настоящему хардкорное, что изменит правила игры для всего мира? И вот здесь, пока мы с вами тут смартфонами балуемся, в тени всех этих гражданских штучек разворачивается новая гонка вооружений. Только вместо танков и пушек главными боеприпасами становится искусственный интеллект и самые-самые навороченные чипы. Немного исторического контекста. Давайте вспомним холодную войну. Это когда все стояли и целились друг друга ракетами. Так вот, если по-честному, у Советского Союза тогда было тупо больше танков, самолетов и всего остального, чем у Америки. И как, спрашивается, Америка всю эту арабу хотела одолеть? А очень хитро. Они использовали так называемую офсетную стратегию. А это еще кто такой, спросите вы? Представьте, что вы играете в шахматы или стратегическую видеоигру. У вашего противника очень много фигур, армия больше, чем у вас. Как выиграть, если вы не можете превзойти его количеством? Вот тут-то вы и начинаете искать эту самую офсетную стратегию. Ну или, если по-простому, стратегию компенсации. Это когда ты такой: окей, у него больше солдат, зато у меня будет какой-нибудь супер-пупер лазер или невидимый самолет. То есть ты пытаешься нарыть такое технологическое преимущество, которое позволит тебе победить, даже если у противника ресурсов или солдат больше. Понимаете, да? Не числом, а умением. Ну или в данном случае технологией. Так вот, США сначала компенсировала ядерным оружием, большой дубинкой, но потом СССР тоже сделал ядерную бомбу. И тогда Америка сделала ставку на умное оружие, точные ракеты и самолеты-невидимки. Все это стало возможным благодаря первым чипам, интегральным схемам. Каждая американская умная ракета была эффективнее десятков обычных снарядов. Сегодня история повторяется, но на новом технологическом витке. Китай наращивает свою военную мощь пугающими темпами, и Пентагон снова запускает офсетную стратегию, теперь уже третью. Ее суть – искусственный интеллект и автономные системы. Америка не хочет соревноваться с Китаем, у кого больше танков и самолетов. Она хочет создать армию будущего. Это будет армия умных и быстрых роботов, которые могут воевать без участия людей. Они будут принимать решения быстрее человека и сражаться в самых опасных местах, не рискуя жизнями солдат. И это не выдумки из кино. Американские военные уже делают программу «Репликатор». Их цель — создать 1000 дешевых дронов, которые могут летать огромным роем и прорвать любую защиту. Разрабатываются беспилотные истребители Longshot, которые будут летать вместе с пилотируемыми самолетами. Например, искусственный интеллект под названием проект Maven уже сейчас помогает военным. Он просматривает горы секретной информации и находит самое важное. А в Персидском заливе уже испытали боевые корабли-роботы. Они могут находить и атаковать врага совсем без помощи человека. Но что является сердцем, мозгом и топливом для всей этой армады будущего?
умнички, чипы. Искусственный интеллект требует колоссальных вычислительных мощностей. Судьба государств в 21 веке все больше зависит от их способности использовать вычислительные мощности. Китай стремится вырваться вперед, и недавние прорывы китайских компаний, таких как DeepSeek, вызывают в Вашингтоне настоящий страх. Думаю, вы помните, как позитивно отреагировали все американо-зависимые компании, когда случился бум. DeepSeek — это, по сути, китайская языковая модель, которую они натренировали на гигантском кластере из 1000 графических процессоров NVIDIA H800. Да-да, тех самых урезанных версий, которые NVIDIA была вынуждена поставлять в Китай из-за американских санкций. И вот здесь, друзья, начинается самое интересное. Этот DeepSeek, по некоторым оценкам, он там в 10 раз обгоняет конкурентов типа Meta. Как? За счет просто гениальных программных оптимизаций. Они выжимают максимум из того, что есть. И это, друзья, ставит такой жирный знак вопроса на всю эту американскую стратегию сдерживания через экспортный контроль. Если китайские инженеры могут на урезанных чипах выдавать мировой уровень производительности искусственного интеллекта просто за счет своего программного гения, то американское преимущество в железе может оказаться не таким уж и вечным, как им казалось. Один из американских боссов даже заявил, что технологический разрыв между США и Китаем в ИИ может сократиться с предполагаемых 18 месяцев до каких-то 3. Вы просто вдумайтесь. Китай очень быстро на этих своих обрубках создал искусственный интеллект, и он оказался лучше, чем американский. А ведь американский интеллект тренировали на целых ангарах, забитых самыми лучшими и мощными чипами в мире. Представьте, что может сделать Китай, если получит доступ к этим самым полноценным чипам, да еще и в больших объемах. Вопрос, как говорится, риторический. И вот здесь круг снова замыкается на Тайване и TSMC. Даже эти ослабленные чипы для Китая все равно делают на тайваньских или корейских заводах. А значит, по тому же секретному рецепту, который контролируют американцы. Получается парадоксальная и невероятно опасная ситуация. Америка строит свою армию будущего на технологиях, но есть проблема. Эти технологии полностью зависят от чипов с Тайваня. Китай, главный соперник Америки, тоже очень сильно нуждается в этих же чипах, чтобы стать сильнее. При этом он уже показывает, что может творить чудеса даже с урезанными чипами. И что самое главное, он считает Тайвань своей территорией. TSMC, находясь под невероятным давлением, пытается обслуживать обе эти стороны. Поэтому, если кто-то из них потеряет доступ к заводам на Тайване, все рухнет. Их планы на армию будущего и новые технологии превратятся в пыль. Это будет означать мгновенный проигрыш в новой гонке вооружений. Эта бешеная гонка десятилетиями подпитывалась одним негласным правилом, почти законом природы в мире технологий. Его называют закон Мура. Представьте себе, что каждые 2 года ваш смартфон становился бы в 2 раза мощнее, в 2 раза меньше и при этом не дорожал, а то и дешевел. Звучит как магия, но именно так, благодаря Гордону Муру, одному из основателей Intel, развивалась вся полупроводниковая индустрия. Кстати, это тот самый Гордон Мур, который отказал Чангу в его идее TSMC. Он предсказал, что количество крошечных переключателей транзисторов на одном чипе будет удваиваться примерно каждые 2 года. И это пророчество работало больше 50 лет. Именно оно и создало весь наш цифровой мир, от простых калькуляторов до умных роботов. Но что, если эта магия заканчивается? Сегодня все больше экспертов говорят о том, что закон Мура замедляется, а то и вовсе умер, как заявил глава NVIDIA Дженсен Хуанг. Почему? Во-первых, мы тупо уперлись в физические пределы. Транзисторы стали настолько крошечными, что дальше уменьшать их невероятно сложно. Начинают мешать законы физики. А во-вторых, друзья, экономика. Создание каждого нового поколения чипов требует все более сложных и безумно дорогих технологий. Один единственный станок от компании ASML, который нужен для самых лучших чипов, стоит больше $100 миллионов. Он состоит из сотен тысяч деталей, и каждая деталь должна быть сделана с идеальной точностью. Построить новый завод – это десятки миллиардов долларов. Меньше перестало означать дешевле. И исходя из этого назревает новый вопрос. Если классический закон Мура действительно выдохся, как это изменит всю эту технологическую гонку? Индустрия не собирается сидеть сложа руки и ждать у моря погоды. Инженеры поняли, что глупо пытаться впихнуть еще больше начинки в один и тот же плоский пирог, и они придумали новый способ, как сделать его мощнее. Они начали печь многоэтажные торты. Каждый слой в таком торте – это отдельный чип, и все они работают вместе, как одна команда. Места на столе столько же, а начинки в разы больше. Или взять новые архитектуры, полностью переписать старую бабушкину поваренную книгу. Вместо привычных рецептов
китайцев совершенно новые подходы к тому, как ингредиенты смешиваются и обрабатываются внутри чипа. Ну и квантовые вычисления тоже пробуют. Это если бы ваш повар научился быть в нескольких местах одновременно, пробовать сразу все варианты рецепта и находить идеальный среди них. Короче говоря, если все упрутся в один и тот же технологический потолок, это может дать шанс Китаю сократить отставание от лидеров вроде TSMC, Samsung и Intel. Ведь им уже не нужно будет догонять постоянно убегающую цель. Так что конец закона Мура — это не конец истории. Это, возможно, начало новой, еще более сложной и непредсказуемой гонки. Это будет гонка, в которой победит не тот, кто умеет делать самые маленькие детали. Победит тот, кто первым придумает, как считать по-новому, найдет новые материалы и создаст самые умные алгоритмы. И битва за кремний просто перейдет на новый фронт. Так почему же именно они, крошечный Тайвань и компания TSMC, оказались в центре глобальной бури, держа в руках ключи от технологического будущего? На этот вопрос нет простого ответа. Это история, в которой сошлось все сразу. Гениальная идея одного человека, смелый шаг целой страны, которая в него поверила, и невероятное везение, которое им помогло. TSMC и Тайвань не выбирали эту роль, но их невероятный успех в технологиях сыграл с ними злую шутку. Из-за ссоры двух больших стран они стали главной мишенью и одновременно слабым и опасным местом для всего мира. И главный вопрос теперь не в том, кто виноват, а скорее в том, насколько хрупок тот мир, который мы считаем само собой разумеющимся. И когда вы в следующий раз посмотрите на свой смартфон, подумайте вот о чем. Его маленькое сердце бьется благодаря чипу, который проделал долгий и очень хрупкий путь. Путь, который начинается на самом кончике кремниевой иглы всего мира.